знаете, что у меня был необычный пиратский? У меня был пиратский, я был капитаном даже. Да ты что, а торт был? Да, большой торт в форме пиратского корабля. И свечки на нем были? Ну да. Мне там подарки дают, мама тортик, ну, покупает. И мама еще мне давно делала тортики из блинчиков и к сгущенку. Ко мне приезжает бабушка, и мама готовит торт или лазанью. Там она все всякое делает, и мы потом кушаем. А бабушка мне дарит денежки, и мы покупаем сами. На мой день рождения мы поем песни, танцуем. Дома очень много подарков, не знаете какие? Полицейская машина есть, пуля Робокар есть. Я хочу, чтобы торт был розового цвета. С клубниками, письмом. Подарки, торт. Мне вот мама на день рождения подарила, но я не помню, что. За то, что мне дарят подарки, а мама готовит торт. Дед Мороз дал конфету, он не обратно. Такой подарок тебе сделали? Да я ему сделал подарок. Он мне принес тоже китару даже и гамушку, я говорю. У меня в Крымске живет сестра, но она приезжает только по субботам. И медаль получила. И в институт поступила. Может, там будут разные самолеты, разного цвета, например. Или синий самолет, оранжевый, красный, розовый, фиолетовый. Я люблю Крымск за то, что он красивый и яркий. Я люблю свой город, потому что он мой родной. Качели, карусели. На машинах буду кататься. На батуте в парке. На горе кататься. Я передам привет моему брату Шурику. Ну, около своего дома буду гулять. Буду кататься на каруселях, на батуте прыгать. И даже на качелях кататься. Я буду ходить или в парке, или будем прогуливаться с мамой или с папой. Прыгать на батутов, гулять там и кататься на паровозике, который там по праздникам ездит. Я очень люблю праздники и свою семью. На батуте прыгать. Только главное, чтобы я пошла с дедулей и с бабулей, потому что там синий батут, он слишком большой. Огромный. Я на нем прыгаю, я обожаю его. Я хочу, чтобы все были красивые и нарядные. Я жду салют. Крымск сказал, что он был хорошим городом. Крымску я пожелала счастья. И хорошее настроение. Чтоб дороги Крымска надели новый и красивый асфальтик. И бесплатно были карусели. Дорогие крымчане, поздравляю вас с Днем города. Желаю вам, чтоб был город наряжен, повсюду была музыка и были салюты. Я хочу пожелать Крымску, чтоб он всегда был зеленый, нарядный, красивый. Я еще хотела сказать кое-что добавить. Чтоб все дружно жили и с друг дружкой дружили. Чтоб люди не болели, не было больных. Чтоб были все красивые, наряжены. С днем рождения, любимый Крымск! Крымск, я тебя люблю! Ура! Нар.
в город родной, мы тебя поздравляем. Тебе всей душой процветания желаем. Спеши развиваться, на месте не стой. Мы любим тебя и гордимся тобой. А всем горожанам желаем удачи, чтоб были дружнее и стали богаче. И каждый для города изо всех сил, чтоб только лишь пользу одну приносил. Ныне осень, непогода, дождь и слякоть, все грустят, потому что жарким летом расставаться не хотят. Небо плачет, солнце прячет, ветер жалобно поет. Загадали мы желание, пусть к нам лето в нос придет. И сбылось желание это, веселится детвора, чудо ныне, бабье лето среди осени жара. Нарядился город утром, распустил свои цветы. Озорным он стал, как будто из-за этой красоты. Клумбам красок добавляет, флаги, ленты и шары. Лихо в небо улетает под улыбки детворы. И ты со всеми в этот день свой город поздравляй, потому что любишь ты свой прекрасный край. Нарядился город утром, распустил свои цветы. Озорным он стал, как будто из-за этой красоты. Клумбам красок добавляют флаги, ленты и шары. Лихо в небе улетает под улыбкой детворы. Солнце сядет за высотки, парк запомнится совсем. Туфли, каблуки, кроссовки, город точно помнит всех. Голоса, манеры, лица, знает город это все. Мы, конечно, не столица, да не надо нам ее. Небо расцветет салютом и раскрасит город раз. День рождения встречаем, отмечает он сейчас.